Придумали как, да, нет. Все это выясняют и выяснили, что вот этот вот стукач, это и есть тот торговец Чарльз Росма. И девочка говорит, вспомнила эта служанка, естественно, она там была. Она говорит, когда я вернулась, я видела в подвале, там землей было свежей, что-то присыпано. Говорит, пойдемте-ка мы туда, порыщем. Спустились они туда, покопали и нашли какой-то осколок вроде кости. Отдали врачу, тот говорит, да, это осколок черепа. Но тело не нашли, вроде такие. Ну, кто-то поверил, кто-то нет, и как бы кто-то там посмеялся над сестрами. Но в 1904 году, когда уже сестры умерли, обрушилась стена в подвале и нашли замурованное тело.